Вот такой вот у меня завтрак. Здесь кофе с молоком получается. Вчера я сделала вот такие вот сырки с шоколадом. И вот один кекс, маффин. Это на 150 калорий. Сырок я съем один. Не знаю, сколько там калорий. Наверное, тоже где-то 150. И попью вот кофе. Так, я сейчас буду готовить обед. Здесь получается у нас куриное филе. Я просто нарежу такими вот небольшими пластами и пожарю с двух сторон вместе с луком. Также сварю рис. Я решила еще добавить чеснока. Будет полезно и ароматно. Вот так вот я разложила мои филешки. Я добавила сливочное масло, подсолнечное масло. Вот, буду жарить. И сверху я добавлю различные специи. Вот такие вот. Приправа универсальная и приправа для курицы. Как уже более-менее поджарится, я добавлю лук и чеснок. Курочку я перевернула, теперь добавляем лук и чеснок. Вот такой вот у меня получается обед. Здесь салатик с майонезом получается, курица и рис. Также я еще поем хлебушек. У меня, к сожалению, весы не работают, и поэтому я не знаю, сколько здесь калорий. Ну, посчитаю, примерно 500-600 калорий. В общем, я наелась, потом доем. В общем, я сбегала в магазин, купила батарейки. Вот сейчас надо поменять на кухонных весах батарейки, потому что я давно уже не меняла, они у меня уже сдохли. Ой, они не подходят! Эти какие-то большие. Блин, что делать? А такие не подойдут? Интересно. Вот вместо того, чтобы вот бежать в магазин и покупать батарейки, надо было хотя бы посмотреть, какие мне батарейки по размеру нужны. Я взяла пальчиковые. А я, блин, вообще не помню, какие надо. Они не подходят, они слишком маленькие. Вот, блин, дымит. Ладно, я пошла в магазин покупать другие батарейки. Все, я сбегала, купила батарейки. Я еще заодно купила кондиционер, потому что он у меня закончился. И купила 2 банана. Я, короче, решила сделать банановое мороженое. Так. И вот так. В общем, сейчас я нарежу банан небольшими кусочками и отправлю в морозилку. И завтра я буду есть мороженое. Все, отправляю в морозилку. И завтра будем кушать мороженое. Я, конечно, его ни разу не готовила, но я думаю, что это очень-очень вкусно. Всем с добрым утром. Вот такой вот у меня обед или завтрак, не знаю. Здесь у нас вареный рис получается, жареное куриное филе, 2 яйца, кофе с молоком и салатик. Огурцы, помидоры, майонез. Вот, приятного мне аппетита. Калорийность вышла на 705 калорий получается. Рис у меня 260 грамм, то есть риса я много положила.
Я решила выпить витаминчик С. Они идут в таких вот таблетках. Вот такие вот большие таблетки. Как будто воду с лимоном пьешь. Сейчас я буду готовить суп. Я добавила картошку, капусту. Теперь это все перемешаем. Добавим специи, соль и заливаем водичкой. Вот мои замороженные бананы. Наконец-то пришло время сделать мороженое. Так, все перекладываем в такой вот миксер. Ого! Ничего себе! Так, добавим туда какао. Вообще должно получиться пюре, но что-то у меня какими-то кусками получается. Я, короче, добавлю чуть-чуть молока. Потому что, ну, очень сухо получается все. О, ничего себе! Вы посмотрите, реально мороженое получилось. Обалдеть. Тут у нас получается 2 банана. И я буду смотреть «Постучись в мою дверь». Это у нас турецкий сериал. Мне посоветовала посмотреть моя лучшая подруга. Вот я решила посмотреть. Так, давайте продегустируем мороженое. Реально похоже на мороженое. Очень вкусно. Не зря, наверное, молоко положила. Но мне кажется, для меня это много будет. Я, наверное, половинку съем, а половинку оставлю на потом. Все, приятного мне аппетита. Итадакимасу! Я, короче, половину съела, просто объелась. Вот тут вот осталось много. Я не знаю, что из этого сделаю. Думаю, может, шоколадное печенье из этого приготовить. Не знаю, тут всего только бананы и какао. Можно добавить муку, яйца и отправить в печку. Вот такое вот тесто получается. Буду выпекать при 180 градусах примерно на 15-20 минут. То есть можно посмотреть по готовности. Вот такие вот у меня печенюшки получаются. Суп у меня тоже готов. Сейчас буду кушать суп. И к чаю, ну или кофе, я вот поем печенюшек. Вот такой вот у меня ужин. Суп у меня вышел на 267 калорий. Печенюшки у меня вышли на 199 калорий. И кофе с молоком получается. И получается, на сегодня я съела 1382 калории. Приятного мне аппетита! Я, короче, решила приготовить стейк, получается, из капусты.
Видела как-то раз в интернете рецептик. У меня как раз осталась капуста. Вот я ее намазала сливочным маслом. Теперь посолю. Так, добавляем специи. Пока я хотел купить навес. Еще лишних нет. У меня ничего нет. Эфира по 70, да? Вот такой вот у меня завтрак получается. На 539 калорий. Здесь у нас кофе с молоком, чиа, одна конфетка и бутербродик. Сейчас очень популярно у блогеров читать вот эту вот книжку «К себе нежно». Книга о том, как ценить и беречь себя. Я нашла, на какой главе остановилась. Нежность 5. Тут уже идут про деньги. Все, начинаем читать. Это мой ужин получается. Здесь на 670 калорий. Здесь у меня шницель, капуста, гречка, огурцы и чай с молоком. Вот, приятного мне аппетита. Я решила немножко сделать генеральную уборку. После того, как мы увезли в деревню шины зимние, получается, я решила помыть полы везде, потому что шины были в доме, и я как-то, знаете, ленилась мыть полы, подметать, потому что, ну, смысл, да, если вот шины тут лежат, мешаются, их перетаскивать очень-очень тяжело. И получается, сейчас шин нету, и я решила полностью везде подмести, помыть полы, протереть пыль везде и какие-то вещички убрать на потом, потому что я хочу их тоже увезти в деревню. Я даже полила цветы, потому что я редко за ними ухаживаю. У меня растет алоэ и еще какой-то цветок, я не знаю. Этот цветок, я не знаю, как он называется, там сложное название. Я вот протерла пыль, тут вот какую-то штучку оторвала. Здесь вообще изначально раньше был цветок, такой большой красный цветок. Но он у меня высох, отвалился, и уже все, типа ничего не растет больше. То есть у меня какая-то пальма, блин, и все. Не знаю, что с этим делать. И постоянно растут вот его детки. То есть их надо пересаживать, но, извините меня, они все время растут. Мне зачем много пальм, если есть одна пальма? И тут у меня малютка, алоэ. Жду, когда он вырастет, и я буду делать себе масочки. Как видите, на заднем плане у меня очень много вещей постиранных. Это вторая партия, которую я постирала. Из-за того, что отопление выключили, очень тяжело высыхают вещи. И надо, получается, включать обогреватель, открывать окно, чтобы это все как-то вот высыхало, потому что она не высыхает вообще. То есть все сырое становится и сыростью пахнет вещи. Поэтому приходится включать обогреватель. И первая партия, которую я постирала, точнее, я ее 2 раза постирала, потому что в первый раз она не высохла и начала вонять, вообще не высохла. А вторая партия уже высохла прям за одну ночь, то есть я включила обогреватель и прямо туда дует, и все высыхает. Ну, только так. Ну, я же не каждый день стираюсь, поэтому мне не сложно включать обогреватель. Это единственное отличное решение для этой проблемы. Также мне надо помыть туалет, душ, ну, это классика, да. И я вот купила такой вот Санфор. До этого я покупала Азелит, вот, решила купить вот такой вот, попробовать. Пахнет белизной, мне очень нравится. Какой-то он термоядерный, невозможно дышать. На сегодня я больше ничего не ела, и за целый день я наела где-то на 1300 калорий. Все, я прибралась, помылась, поменяла белье постельное. И сейчас сижу, кайфую. Потому что дома чисто, я чистая. Я просто счастлива. Я обожаю такие моменты, когда все вот так вот как надо, как я люблю. И чувствую себя просто превосходно.
Сразу настроение такое тук-тук-тук-тук-тук. Также у меня сегодня вышел холостяк. Вот буду смотреть. Точнее, не вышел, сейчас выйдет. Вот буду смотреть по ТНТ. Я хотела сказать, что предыдущее видео, которое я выложила, где я на даче, получается, я это видео удалила. Но я его опять заново выложила. А причина удаления... В видео я, получается, перепутала месяца, и там было написано 0704, хотя должно было быть написано 0705. Я, как всегда, где-то летала, видимо, редактировала все это ночью, и все, короче, перепутала. И везде, то есть там 4 дня или 3 дня, все месяца 04 стоят. Я не выдержала, удалила видео, хотя у меня уже там набралось 500 просмотров примерно, и были комментарии. Я все ваши комментарии помню, огромное вам спасибо за это, то, что вы написали, особенно про Маркиза, вам понравился мой котик. Ну, не мой котик, а у родителей, но я его все равно называю моим котиком. Конечно, не все у меня комментарии хорошие, плохие комментарии мне, конечно же, пишут, ну или негативные, либо замечания какие-то. В основном мне пишут, что исключите хлеб. Также мне пишут, что я много ем, что типа это большая порция. Также мне написали комментарий, ну, на каком-то видео, сейчас найду, и он мне вообще не понравился. Хотела бы это немножко так обсудить, сказать. Я нашла комментарий, тут написано: вы меня извините, но имею право пропустить то, что мне не нравится. Майонез, сырный соус, жареное — это не совсем про похудение. Успехов вам. Я ей ответила на ее комментарий, но, к сожалению, больше она ничего не писала. Вот, я хотела бы это обсудить. Я написала: да, я имею право пропускать упражнения, которые мне не нравятся, имею право есть майонез, хотя я его не ела. В этом видео, да, я его посмотрела, я в этом видео я не ела этот майонез. И сметану тоже не добавляла, я ничего туда не добавляла. Я просто сказала, что было бы хорошо добавить в свекольный салат майонез либо сметану, потому что соусов у меня дома никаких не было. И она мне говорит, вот, типа, якобы сметана, майонез, там, майонез, сырный соус. Сырный соус, да, я добавляю, это единственный соус, который у меня был в холодильнике на тот момент. Получается, добавляла его в яйцо вареное. То есть я вареное яйцо просто так вот съесть не могу, оно сухое. И посолить тоже мне как бы не особо, знаете, помогает. Поэтому я добавила сырный соус. Я в этом ничего такого плохого не вижу. И я его посчитала. То есть в калорийность я его ввела. Также я написала: можно похудеть, если считать калории. Представляете это себе? Очень много девушек похудели благодаря этому. И при этом не отказывали себе в сладком. И так далее. Почему бы и нет? Да, почему бы и нет? Очень много девушек, которые я смотрю, и сейчас смотрю, например, есть вот девушка Марина Козлова, я ее очень давно смотрю, и она мне прям больше всех нравится. Также есть девушка, которую я периодически смотрю, это Лана, и мы с ней подружились, мы с ней переписываемся очень часто, и она тоже похудела за 2 месяца на 11 килограмм, вы представляете? То есть считая калории. Она кушает все, что захочет. И я также хочу есть все, что я захочу. И Марина Козлова, если не ошибаюсь, ее так зовут, наверное. В общем, неважно, эта девушка, она тоже ест все, что она захочет, при этом считает калории, и она уже похудела до 68 килограмм. То есть где-то с 90 начинала, и вот она ест и сладкое тоже себе позволяет, и там мороженое. То есть она как бы нормально кушает, как обычный человек, но при этом считает калории. И я к чему это говорю? Я хочу также научиться считать калории и при этом кушать все, что я захочу. Мне написали, что откажитесь от хлеба, там замените на хлебцы и все в этом духе, да, типа. Отказаться от хлеба. Я 1000 раз себе говорила отказаться от хлеба. Я понимаю, что хлеб — это вред для организма, потому что это глютен, да, все это знают, и он, типа, короче, склеивает все в организме, там, в кишечнике, не знаю. В общем, хлеб не очень, как бы, употреблять, но я, когда сама себе отказываю что-то, в чем-то, например, хлеб, вот, да, все, я не ем хлеб, у меня начинается какая-то ломка, и моя психика не может просто отказаться от хлеба. Поэтому я для себя решила, вместо того, чтобы отказываться от чего-то, надо просто сократить. То есть не кушать, например, утром, днем и вечером. То есть завтрак, обед и ужин есть, добавлять хлеб.
То есть, ладно, можно там в завтрак, можно в обед добавить хлеб, вечером, например, не есть хлеб. И вот в этом все вот духе я решила просто сократить его, но при этом его иногда употреблять. Поэтому я решила иногда включать вот в свой рацион хлеб. Сегодня я, например, купила хлеб, получается, там 200 калорий на 100 грамм. То есть в батоне, который я обычно покупала, 255 калорий на 100 грамм. И вот я как раз купила такой вот хлеб, он недорогой, 12 рублей стоит вот такой вот хлебушек. И он типа темный. Ну, понятное дело, что там есть мука такая же, как и в батоне, но все равно лучше, там и калорийность меньше, значит там и сахара меньше добавляют. Потому что батон сладкий, и там, конечно же, сахара больше. А сахар, конечно, это тоже настоящая проблема для меня. Я тоже не могу полностью отказаться от сахара, и иногда все-таки добавляю, например, мед. Постоянно все придираются к моему меду. Я уже его перестала добавлять, и я не каждый день его ем. То есть бывают такие периоды, дни, когда я хочу вот меда, например, добавляю в чай, там с молоком, еще что-то. Вот на данный момент я мед вообще не ем, он у меня лежит в шкафу, и все. Все, я все сказала. Спасибо вам огромное за просмотр этого видео, за то, что вообще смотрите меня. Я вас очень сильно люблю. Спасибо, что пишете комментарии, что вы такие активные. Я просто вас обожаю. Поэтому, если вам понравилось мое видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на меня, чтобы не потеряться. И давайте худеть вместе. Увидимся в следующем видео. Пока!